10 веков будет крепость стоять, стены, застывшие криком немым, и рогатые лорды склонятся пред тем, кто еще не рожден от хозяина тьмы. Полночь настанет, затмится луна, и откроется склеп, где покоятся мощи той, что имя земле и народу дала, многоликой, седьмой, непорочной. Предатель, такой же слабый и легкоделый, как твоя несчастная мать! Будь вы прокляты, оба! Крепись, Саров! Черпай у меня силы, если твои... Скорее! Довольно! То, что было начато седьмым драконом, завершится здесь и сейчас. Предатель, вы еще окажетесь в моих руках! Ты, твоя спутница и весь ваш народ! Помни, я древний демон, я терпелив! Однажды я стану свободен, и тогда ты познаешь настоящую боль! Скованный пленник остался в цепях, древние силы нетронуто спят. Страх или гнев повернет колесо, судьбы народа на чаше весов.